Те, кто родились, но еще не умер, спешите идти в Созерцок или Созерцале. Okay. Okay. Прежде всего я хотел бы сказать, определить, что такое актуальное искусство. Потому что не все, что делается в наши дни в области современного искусства, является актуальным. Пожалуй, что актуальным можно считать то искусство, которое учитывает все те процессы, которые происходят в разных областях культуры и науки в современном мире. Для меня всегда было важным мир природы и мир техники. Меня всегда интересовало место человека. В том мире техники, который сейчас возник в 20 веке. И мне кажется, что если согласиться с многими философами, культурологами, которые говорят, что культура – это наивысший синтез всех областей знания человечества, то функция культуры – это синтез, это соединение. С другой стороны, существует мир техники и мир науки, который, как известно, анализирует, а анализ возможен только путем отстранения, проникновения в какие-то определенные области, а значит, расчленения анализируемого материала. Как следствие, человек, который пользуется техническими приспособлениями, он не синтезирует. Для него мир предстает в виде отдельных сегментов, он не может обобщить. И сознание человека, который увлечен технологиями, это расчлененное сознание. И мне кажется, что для такого человека наилучший выход – это обратиться к культуре. А действительно, мир изменился, изменился радикально. Можно говорить об искусстве как о терапии для сознания современного человека. Потому что именно современное искусство, именно актуальное искусство, которое учитывает все проявления современного мира и пытается их обобщить и дает э, необходимый подход к миру. Тот подход, который будет целебным для разобщенного и расчлененного сознания большинства людей. областях 10 градусов. В день 1924. На юге Украины это на Закарпадке 23-28 тепла. план. У и области завтра месяцами на Великий частный дождь. 9, 10, Без подготовки, безусловно, к современному искусству подойти нельзя. Это очень важный момент, это знание. В этом, скажем, отличается знающий человек от человека, который ожидает некого отражения просто жизни. Время, как мы знаем, о том, что современное искусство не отражает жизнь. Если бы, скажем, люди подходили с точным знанием того, что современное искусство не является отражением жизни, и когда ты приходишь смотреть на современные вещи, ты не ждешь от того, что увидишь бутылку, человека или пейзаж, а видишь нечто совершенно другое, это уже наполовину бы, скажем, облегчило возможность доступа к пониманию современного искусства. Я думаю, что к концу века появилась удивительная ситуация, когда мне кажется, что связанные с ролью языка как такового, почти все искусства точно определили свои языковые возможности и свою специфику, что ли. То же самое касается и живописи, она обрела как бы свой язык в чистом виде. Она сейчас идет во многом к истокам, то есть где-то к лингвистическим элементам буквально, к морфологии, когда она занимается сейчас э, вроде бы сама собой есть проблемами цвета, точки, линии, э, тона, э, в идеально чистых формах, э, то есть э, семантическая редукция доведена до до полного, как бы предела, до когда уже остаются только чистые элементы. Но на самом деле очищение это приводит к углублению самой, самой чистоты языка с насыщением его буквально психологических тончайших вещей, нерва, которые существуют сейчас в мире. Так что я думаю, что вот в этом смысле живопись нашла себя. В 50-х годах где-то Десталь говорил о том, что только живопись еще ищет себя. Но на самом деле сейчас мы пришли к той точке, когда мы приходим к тем как бы первоэлементам, которые позволят очистить язык живописи от всех привносимых до сих пор идеологических, ли, там, не знаю, политических, литературных еще наслоений. фигуративная живопись никогда не исчезала, я думаю, что она никогда не исчезнет. Всегда будет существовать, хотим мы того или нет, все-таки искусство будет существовать и на уровне мимезиса, то есть отражения, и на уровне как бы создания мира. Причем часто они и смешиваются друг с другом, потому что существуют совершенно гибриды, когда есть некая конструируется реальность, из чего получается как бы даже фигуративность, назидательность, но совершенно другими формами. То есть это уже гибридные какие-то вещи. Но в честном виде, мне кажется, что фигуратив никогда не исчезнет. Никогда не исчезнет нарративное искусство, потому что, в принципе, мы в этой ситуации, вернее, в этом вопросе, мне кажется, нужно обратиться вообще к такой проблеме, как проблема таланта. Дар человека, данные ему свыше, и он его должен исполнить. Есть дар человека-рассказчика. И безусловно бессмысленно ему, этому человеку, рассказчику заниматься вещами конструирования, скажем. Поэтому фигуративная живопись важно сейчас найти просто, чтобы каждый художник нашел ту координату, на которой он стоит, и ту природу осознал ту природу своего дара, по которой ему следует говорить с Богом ли, с человеком ли, на земле или на небе. Места на облаках и на деревьях, и на китовой мели Занимайте до звонка. Звуки, несущиеся из трубарни, долетят до вас, Пальзумем встретит вас, Грязосвист пенествора наполнится зерцебер, Звучари повинуются гуляру-валяр, Семена Будиславля полетят в жизнь. Созерцебен есть уста, Будь слухом ушаст созерцаль и смотряка. 4 рублі за один день впав курс рубля на московській міжбанківській валютній біржі. 31 серпня за 1 долар давали 2197 рублів. Подорожчала на 11 рублів і німецька марка. Тепер вона коштує 1411 рублів. Що відрадно, зріс на 4 копійки і наш карбованець. Його курс зафіксовано на рівні 100 карбованців за 4 рублі 26 копійок. টিভি বেছি জানো Власна виставка називається проєкт українських гроші, і це дійсно проект українських грошей. Але мається на увазі просто концепція самої української культури, тобто як презентація української культури в проєкті гроші. Гроші це як головний стереотип культури нації, тобто по банкнотах можна відчути, який культурний рівень і взагалі який просто менталітет нації. Ну от власне над цими працюємо. Ми вважаємо, що це основна проблема в мистецтві України. Зараз це саме проблема. Стереотипів української культури. Тобто, найголовніший стереотип це так чи інакше це гроші, це те, з чим люди спілкуються кожен день і, і весь час. Це, власне, не є просто проєкт грошей як, як таких. Це просто концепція, які могли би бути українські гроші на кінці ХХ століття. То, зараз ми взяли на себе цю місію, тому що я бачу, що ніхто не хоче цим серйозно займатися. І те, що роблять з грішми з українською, це просто жах. Ну, і все не така просто гуманітарна місія. 17 вересня це. Дата дуже приватна, скажімо, для нас, вона для нас важлива. От ми не могли у своїй творчості обійти цю дату стороною. Це сталося 39-го року, у нас тоді ще не було, але наші предки мали можливість тоді воз'єднатися, завдяки чому ми маємо можливість зараз жити так, як ми живемо. Йде про те, що нема ту ради, Ми українці. Ну, які не є. Він з заходу, я із... з півдня. І ми зробили такий проєкт українських стереотипів, який ми вважаємо стереотипом цього століття, кінця цього століття. Тоб, ну, це і все. А там гроші вже не гроші. Тут ви побачитеся. Власне, виставка називається. Ну, відлічно. Спасибо большое. Ти доволен? Созерцавель поведет вас. Созерцебен есть ваш сборище мрачных вождей. От мучав и ужаславлей, до да веселя нездешних смеяв, И веселогов пройдут перед внимательными ведухами и созерцалями и глядарями. Минавы, бывавы, пивавы, пытавы, дуньи, забавы, и величавы, судьба споры и, и малют. Забавы позовут вас, как и полнебесные оттуги, Минавы расскажут вам, кем вы были некогда, бытавы, кто вы, бывавы, кем вы могли быть. Малюты утроги и утравы расскажут, кем будете. Никогда в ли пройдут, как тихое сновидение. Маленькие повелюты властно поведут вас. Здесь будут иногда в ли и воображавли, а с ними сно и зно. Тверогие песноги утрут слезу. Воин, купец и пахарь, За вас подумал грязничий песнилый снахарь. Беседние двоиры пивиры пленят вас, Селебен заменит хилебен, Первые созерцыны, тогда-то созерцавель есть преображали. Грозно глагольные, скоро пророчащие идут и потрясут, Обликмены диебно в полном режебне пройдут, Направляемые указуем волхвам игр, Чудесных ряжем, показывая утро, вечер, диеск по замыслу мечтахаря, всего небожителя Деин, идея Диес. почалася осень. Больше того, як ми и передбачали, почалася вона першим вересня. Визначним днем, який трапляється щороку, принаймні не раз. Не секрет, что в искусстве сегодня наметился определенный кризис художественного сознания, новых свежих идей, Плюс это еще усугубляется социальными аномалиями, какими-то экономическими. В общем-то, не секрет, что искусство как-то оказалось аутсайдером. Вот в эту эпоху, как ее условно можно назвать, такую, как мы так ее определяем, ну часто случается термин, эпоха первоначального накопления капитала. То есть мы не вписываемся в какие-то стадии развития, проходим, вернее, как-то обратно путь назад. Но в свое время там писал русский философ такой Константин Леонтьев, что беда не в том, что Россия не избежать социализма, а беда в том, как она будет из нее выходить. Ну, это одновременно касается и Украины, естественно. Да и вообще всего пост имперского, постсоциалистического ареала. Вот в этой ситуации просто художники искусство как бы на обочине социальной жизни оказались. Вот эта эпоха постмодернизма, трансавангарда, она как-то ну, исчерпала себя. И сейчас, в общем-то, мы переживаем эту эпоху смены парадигмы. Мы живем какой-то переходный период. Мы выстроили этот забор, взяв за основу идею картины для Лакруа, что как бы, свобода движется из поля как бы, на нас. Вот. И здесь вот, в общем-то, два пространства. Само как бы экспозиционное оно осталось пустым, и вот то, что за забором, оно оказалось, в общем-то, здесь. Мы его с помощью оптики различной как бы еще дальше от себя как бы, удалили. Но честно, выставив все свои креативные творческие вещи, именно вот здесь, за забором, и пожертвовав так сказать, ради вот этой коллективной все-таки идеи. Это, в общем-то, для Киева довольно-таки события, поскольку здесь все-таки больше всегда тяготение к такому приватному. Почему и никогда не создавалось такого коллективного, культурного тела. А сейчас вот этот вот, как бы символ, вот этот баррикады забор. Ну, мы хотели показать именно тех художников, с которыми работают больше в радикальной манере, больше связаны все-таки не с сугубо живописной пластикой и с хорошей живописью, а с какими-то все-таки идеями, ну, скажем, не концептуальными, ну, около, над -концепту -пост концептуальными, постконцептуальными и так далее, и так далее, связаны все равно с, больше с э, искусством сознания, чем все-таки с искусством формы. нету никаких структур до сих пор. Старая развалилась в лице там, официальных этих союзов художников и так далее. В общем, я сам там работал лет пять. А как бы, но вот это галерея, хотя никто не говорит, что там галерея это истинная модель там, существования искусства. То есть вместо диктата идеологии приходит диктат там, рынка, это, в общем -то. а художник действительно он свобода, а свобода это, в общем-то, баррикады. говорить об авангарде, как о явлении, которое, скажем, полностью реализовало или выразило 20 век, я бы все-таки не стал. Более того, у меня есть какое-то такое странное представление, что по выражению Ахватова, помните, она говорила о том, что 19 век закончится в 2014 году. Да, у меня такое ощущение, что он еще как бы и не закончился, он сейчас где-то вот заканчивается, потому что идеи многие, которые в 20 век, он дореализовывал как бы идеи 19 века. А вообще они как бы и не прекращаются. Поэтому, в общем, авангард — это просто как частное явление. Авангард — это, по сути, проблема концепции. Любое искусство, оно основано на традиции и на определенной ее культуре. В то время как, скажем, необходимость ее обновления — это постоянно выход за пределы искусства. Поэтому авангард перестает быть авангардом, когда он становится искусством. Всегда во всяком искусстве есть высокое его проявление и есть низкие жанры. Низкие жанры всегда обладали колоссальной популярностью и охватывали очень широкий уровень зрительского или там, слушательского или читательского интереса. И есть совершенно другие. Поэтому о, о каком искусстве действительно мы будем говорить? Потому что даже на уровне, скажем, поп-искусства он широк, но элементы поп-искусства могут использоваться в высоком искусстве. Невозможно выстроить сейчас социологическую какую-то карту и говорить, что искусство стало меньше заниматься. Оно может быть изменило свою функцию. Изменилось, скажем, отношение, может быть, к технике, потому что аксиомой является то, что в мире уже больше сделано, чем природным. Значит, мы имеем всегда дело скорее с продуктами уже человеческой культуры, чем с природным миром. Это для меня важно, что существует все-таки гармония между миром сделанным человеком и миром естественным, она должна осуществляться в первую очередь. Вот здесь как раз и наступает очень важный момент для каждого человека, и для художника, и для простого э потребителя искусства. Это момент гармонии, когда должен установить вот это равновесие между миром сделанным и миром естественным. И вот здесь может быть как раз искусство, то перенос энергии оттуда на произведение, и опять к зрителю это и есть щель между банальностью бытия, прорывом высшее, трансцендентное, где можно установить эту гармонию. А я собрал отдельную группу, которая занималась пластическими, как, живописными, скорее, вот, проблемами. Нас было тогда поначалу 8 человек, создался костяк группы самого заповедника. Это был Криволад, Животков, Кривенко, Гейка и я. Ну вот. Сам заповедник, мы делали его на принципах, что объединяющих некие традиционные представления о живописи с созданием картины вещи с очень точной и глубокой обработки поверхности картины и, естественно, одним из самых главных условий это была любовь и чувство цвета это были самые главные вещи для заповедника Вот Европа, и мы все время пытаемся конструировать, например, наперед выстраивать тот живой организм, который должен просто жить. Вот может уже родилось новое поколение, которое придет, примет естественно те вещи, которые для нас являются проблемами, и решит их элементарным образом. Для них это будет естественно. Просто все, мы как бы строим так или иначе стену какую-то гипотетическую, где каждый из нас и каждое направление является кирпичом. Придет следующее поколение, которое ставит свой кирпич. И, в общем-то, я не знаю, конечно, можно выстроить и пытаться выстроить ее, чтобы она изогнулась или образовала угол или купол. Но вот как она выстроится, наверное, так и... Хорошо было бы, чтобы искусство было как дерево, которое будет расти, естественно. Будет иметь период рождения, период умирания. Детинцы Созерцога Будиславль есть свой подсказчу. Он позаботится, чтобы говоровье и пива вышли гладко, не брели розно, но достигнув княжевно над слухотаями, избавили бы людняк Созерцога от гнева с Смотраны, написанные худогом, создадут переодею природы. На хвалі про меня встреча экспресс-концерт. У студии Антонина Медведева я витаю ваши новые и запрошу на встречу с любимым руководствами.